Источники Хиёси. Может, кто-нибудь в трактире знает, где сенсей Исикава? Разбойников. Самурай? Живой? Я ищу сенсея Исикаву. Разве он не погиб у Комоды? Нет. Где его додзё? За лесом. Я вас провожу, господин. Нам повезло, что вы пришли. Так сенсей не был у Комоды? Нет. Я видел его в городе за день до вторжения. Он приходил в лавку. Но он ведь молчун. Никогда не знаешь, что на уме. Господин, а правдивы ли рассказы о сенсее Исикаве? Какие рассказы? Говорят, он одной стрелой потопил пиратский корабль. Корабль, конечно, нет. Но он с берега застрелил их капитана. Так он и остановил весь флот. С таким человеком лучше не ссориться. Ты заслуживаешь смерти? Надеюсь, что нет. Тогда и бояться тебе нечего. Дадзё-сенсея вон на том утёсе. Комода сгорела. Бухта от зама пала. Спасибо. На Цусиме Дальше негде сам. укрыться. Позволите еще один вопрос. Известно, почему сенсей перестал обучать лучников в клане Нагао? Никто не знает. Странно ведь. Оставил такой достойный пост ради этого? Дадзё-сенсей Исикавы. Тут следы борьбы. Надо осмотреться. Кто-то был ранен и вынул стрелу. Кровавые следы. Жертва или нападавший? Кровь засохла. Драка была давно. Может, сенсей у себя дома. Скромная обитель для самурая. Не двигайся. Сенсей Исикава.
Сын господина Сакая. Ты выжил у Комоды. Вас там не хватало. По пути на меня напали разбойники. Думаете, они вернутся? Самурая невозможно застать врасплох. Симура был хороший человек. Жаль, что погиб. Он жив. Монголы взяли его в плен. Так есть надежда. Я хочу его спасти. Помогите мне. Не могу. Мой ученик пропал. Искусный стрелок. Я его найду. И мы вместе спасем господина Симуру. Тогда не отставай. Кто еще уцелел после Комоды? Никто не знает. Кто-то еще может сражаться? Кроме нас? Пока не знаю. Так узнай поскорее. Вдвоем мы не сможем вызволить Симуру. Я помогу вам с поисками. Я и без тебя отыщу Томоя. Томоэ? Женщина? Из какого клана? Ни из какого. Она простолюдинка, но стреляет получше любого самурая. Даже тебя, Сакай. Последний раз мы виделись лет 10 назад. Ты хотел у меня учиться. Вы помните? Я помню почти всех, кому отказал. Вместо меня вы взяли в ученицы эту Томоэ. Ты подавал надежды, а Томоя истинный талант. Монголы! Убей их! Они как пьяные тануки. У Комоды они сражались хорошо. Даже тануки справятся с тигром, пока тот спит. Мы вышли на след Томоя. Идем! Монголы взяли форт Накаяма. Этот патруль был оттуда. Это недалеко от источников. Следующим падет город. Здесь что-то случилось. Засада. Осмотрись. Кровь. Но немного. Никто не погиб. Рис и пшено. Нетронутые? Значит, напали внезапно. Японский колчан. Подарок моей лучшей ученице. Я опасаюсь худшего. Тому не бросила бы этот колчан. Похоже, за ней гнались. И схватили. Для чего? Чтобы допросить, пытать. Или хуже. Что теперь с господином Симурой? Страх — это оружие, Сакай. Лучше не давай его в руки монголам. Как думаете, куда увели Томоя? Форт Накаяма. Форт недалеко. Я должен был сражаться у Комоды. Все к лучшему. Мы и так потеряли слишком многих. Почему вы проиграли бой? Монголы сражались как звери. Ответ неверен.
Я своими глазами видел. Лучник должен полагаться не на глаза, а на тело, разум и дух. Постой. Нужно поговорить. Что-то не так, сенсей? Этот лук подарил мне господин Нагао много лет назад. Прекрасное оружие. Разумеется. Но мне всегда больно видеть превосходный лук в неумелых руках. Хорошо, что вы отдаете его мне. С чего ты взял, что отдаю? Докажи, что умеешь стрелять, и, может быть, одолжу. Тебе нужно испытать его перед боем. Целься в ближайший фонарь. Чем дальше цель, тем ниже опускается стрела. Хорошо. Теперь тот, что дальше по дороге. Слева. Недурно. Теперь посмотрим, сумеешь ли ты попасть в самый дальний. Сосредоточься, Сакай. Я пытаюсь приноровиться. Не разочаровывай меня. Не буду умножать ваши разочарования. Как ощущение? Он словно сделан для меня. Это не так. Будь добр его беречь. Идем. Такой лук пригодился бы у комода. Это хороший лук. На победу приносят воины, а не оружие. Вы не видели огненное оружие монголов? Так они еще не победили. Форт Накаяма. Надеюсь, ваша ученица там. Оттуда будет лучше видно их укрепления. Идеальное место. Я проберусь туда и открою ворота. Мы нападем Ты и... всегда рвешься в бой, толком не подвязав Хакаму. Что же тогда делать? Терпение, Сакай. Монголы отправят людей на поиски пропавших патрульных. Нападем, когда не откроют ворота. Пока мы тут ждем, Тамоэ остается в руках врага. Она может за себя постоять. Как следует осмотрись. Чем тут можно воспользоваться? Осиное гнездо. Ос можно разозлить выстрелом. Пусть монголов жалят стрелы и насекомые. Бочки тяжелые, можно использовать. Ну, посмотрим. Если выстрелить в светильники, посыплются искры. И начнется пожар. У них много лучников. Они хороши, но мы лучше. Когда ворота откроются, мы отвлечем врагов и начнем осыпать их стрелами. Затем ворвемся в форт и освободим Тамоэ. Хорошо. Ждем момент. Открывают ворота. Жди моего сигнала.
Готовься. Давай, пускай отправляются к предкам. Недурно, Сакай. Внутри будут еще. Разберемся. Надо найти Томоэ. Убитые пленники. Их связали и застрелили из лука. Томоэ не... Постой. Это ее амулет. Она где-то здесь! Это японские стрелы. Они принадлежат Томоэ. Вы уверены? Я обучил ее делать хвостовики из оленьего рога и брать перья орлана. Монголы забрали ее оружие? Стрелы загнаны впритык. Нет монголов столь искусных с японским оружием.
Выходит, ей позволили взять лук. Свиток. О стрелковом искусстве с переводом на монгольский. Здесь и ваше имя. Она обучала их моему пути лука. Здесь чьи-то покои. Женское кимоно. Это кимоно Томоэ. Монголы ее отпустили. Почему? Слышишь? Выживший. Умоляю. Мне холодно. Мы ищем одну женщину, лучницу. Монголы посадили ее в клетку вместе с нами, но потом выпустили. Дали ей лук и доспех. А она убила мою жену и остальных. Мы нашли их тела. Она показала врагам свое искусство и переметнулась к ним. Не оставляйте меня. Пожалуйста. Мне так больно. Я видел достаточно. Идем. Надо было ее убить. Сенсей, Томоэ завоевала свободу. Она теперь с монголами. не понимаю, почему? Скажите, Я слишком на нее давил. в каком смысле? Что за тайна? Сенсей! Я требую ответа! Она на меня напала. Не разбойники. Томоэ. Почему? Ей не понять, что значит быть самураем. Это вы толкнули ее к монголам, Не суди меня. а вы мне не лгите. Нельзя позволить Томоэ обучить врага моему пути лука. Мы ее остановим. Твое оружие ни к чему, я сам. Нет, я вам нужен. Победу приносят воины, не оружие. Симура хорошо тебя воспитал. За Томоэ пойдем вместе, но слушайся меня. И после этого вы поможете мне спасти дядю. Даю тебе слово, Сакай. Чтобы выследить Томоэ, нужно подготовиться. Как будешь готов, приходи в додзё. Мы не спасем дядю в одиночку. Нужны союзники, которые нам помогут. Найди госпожу Масаку Адати. Не знаю, жива ли она, но на острове мало воинов лучше нее.
Тебе просто до смерти надоело им давиться. Одну хорошую вещь монголы... Господин, не нужно ли чего? Принесите еще, и вещь ваша. Прощай. Да хранят вас боги. Да хранят вас боги, господин. Моя мать верила, что меня защищает Инари. В день, когда я родился, она видела, как рядом с домом лиса гоняется за светлячками. Она знала, что лисы — посланники, которых Инари отправляет в наш мир. Когда видишь лису, нужно идти за ней. Буду иметь в виду. Спасибо. Слыхала самурае, который убивает монголов? Брат моей жены его видел. Он существует. Это не самурай. Доспехи в... Господин, монголы захватили мост на дороге к источникам Хиёси. По этому мосту часто ездят путники. На них легко будет напасть. Я попробую разобраться. Спасибо вам. Хороший лук — это произведение искусства. Как я могу улучшить ваш лук? Этому луку нет равных. До встречи, господин. Господин, как прошла ваша охота? Простите, но этого мало. Для вас только лучшее. До встречи. Всегда рад услужить, господин.
Нам спокойнее, когда вы рядом, господин. Мой господин, это меч клана Сакай? А ты разбираешься. Это прославленный клинок. Я слышал о том, как он прекрасен и остер, но даже не надеялся увидеть его своими глазами. Давненько я не тренировался на бамбуке. Для меня честь увидеть ваш меч в деле. Меч клана Сакай прекрасен. Тем более, когда он в руках мастера. А тренировки с бамбуком сделают вас только сильнее. Да, сила мне понадобится. На острове много тренировочных площадок, и вы сможете оттачивать свое мастерство. Прощайте. Идите сюда, господин. Вас ждет история об Утицуне. В давние времена во дворец императора стал являться крылатый демон. Император послал за Утицуне, прославленным лучником, чье оружие благословили боги. Когда демон явился, Утицуне уже поджидал его с длинным луком наготове. Этот воин не знал промаха и пускал стрелы дальше, чем любой лучник Японии. Утицуне пронзил сердце демона с первого выстрела. Демон рухнул на землю, но с последним вздохом проклял лучника. Вскоре после этого Утицуне начал повсюду видеть демонов. Его прославленный лук разил метко, но когда стрела попадала в цель, крик раздавался человеческий. Многих погубил Утицуне, прежде чем его настигли воины императора. Лучника требовали казнить, но император пощадил его. Утицуне отправили в изгнание на Цусиму, где годы спустя он умер, одинокий и почти всеми забытый. После его смерти лук, способный сразить демона, остался спрятан на острове. Говорят, он ждет достойного владельца, а еще, что лук по-прежнему проклят. Достойное оружие, пусть и проклятое. Будьте осторожны. Этот лук пробуждает тьму в душах тех, кто его ищет. Я буду об этом помнить. Вопрос в том, где начать поиски. Чтобы успокоить мысли, Утицуне любил гулять по берегу, созерцая голубые гортензии, которые там росли. Может, цветы подскажут?